Всем привет! Я Владимир Зарубин, вы смотрите Драйв 52. Даша, не отвлекай меня! Возникло у меня очень сильное, даже жуткое желание сделать в свой автодом камин-печку. Сухой фен или автономочка у нас работает. Вот она там жужжит. Но она жужжит. Ей требуется солярка. А солярка пахнет. А мне больше нравится запах дров. Так что делаем эксперимент. Смотрите, наблюдайте. Дочка слепила снеговичка и попросила, чтобы я показал его на видео. Ну, не смею отказать, показываю. Вот такой вот снеговичок получился. Вот с такой вот морковкой. Я думаю, она ничего не заметит, да? Так вот. Быстро назад вернули. Морковка вкусная. И снеговичку не повредит. Все мы любим смотреть на воду, на огонь. С водой, конечно, проще. Всегда можно подъехать к пруду, к озеру, к речке, наконец, к морю. А вот с огнем все становится в последнее время все сложнее и сложнее. Вводятся новые ограничения, появляются новые последователи Leave No Trace, не оставляя следов. Живи, не оставляя следов. Хотя я с этим не согласен, человек всегда должен после себя оставлять следы. Другое дело, это полезные для людей, либо нет. Но что-то я уже заболтался. Давайте приступим к делу. О чем я, в общем-то? Я хочу в своем автодоме поставить печь-камин. И сделать, конечно, из говна и палок. Смотрите, что у меня есть. Это старая насосная станция, которая уже отслужила. Она там частично проржавела. Здесь был насос, он сржавел и сломался. В общем, остался бак. Я надеюсь, если я сейчас все лишнее спилю, разберу его, и он будет все-таки в потребном состоянии, из него можно будет сделать печку, он не сильно проржавел. Ну, хотя бы сквозной коррозии нету. Чтобы, ну, на полгодика хватило. То есть это будет у нас камин-печка из этого баллона. А спросите, как камин, это печка? А чтобы получился камин, должен быть открытый огонь. Открытый огонь мы можем получить с помощью стекла. А самый бюджетный вариант – это сходить на кухню и стырить у жены вот такую стеклянную тарелочку от микроволновки и сделать прозрачную дверцу из нее. Надеюсь, она это выдержит. И эта штучка у нас еще не сгнила. Начинаем работать. Блин, друзья, вы не поверите. Друзья, вы не поверите. Я ее не переворачивал, потому что там вода как бы вот с шланга текла снизу. Ну, из крана из этого, блин, из штуцера.
И он просто из него течет, и все, не переворачивал, не смотрел. Она как бы тяжелая, сейчас из подвала принес, на стол поставил, сразу думаю, надо снимать, и все. Время некогда, вечер не успеваю, уже пятница. Надо успеть завтра что-то закупаться и в воскресенье делать, чтобы успеть. Он дырявый насквозь, снизу, вот такая дыра. Ой, я не видел, а вот... Пойдемте покажу. Там ножка была. Вот, ножка прикрывала. Она отвалилась, и вон резиновый этот. Все. Блин, он сгнил. Конечно, если что-то как бы придумать, это вырезать, может в другом месте он где-то нормальный. И тогда бы это дело все работало. У меня смысл был здесь дверку сделать. Вот так плашмя бы была. Здесь был бы дымоход. Теоретически еще можно перепланировать. То есть это будет передняя стенка. Здесь как раз вырежется, здесь сделать дверку. Вот только уже прямоугольную, а не круглую. И это вот дымоход как раз будет. А сзади вот этот фланец, на нем будет просто крепиться лист, который будет отсекать, чтобы заднюю часть там двери не сжечь. То есть попробую, разберу, посмотрю, а там уже что получится, то получится. Ну что, заглянем внутрь. А нутро вот такое вот. Вот вода стояла, вот так вот, чтобы вам было понятно. Вот сверху воздух был, там нормально. И вот вода опускалась. И вот нижняя точка подгнила, но в подвале еще вода местами была. Так что вот она подгнил здесь. А так, в принципе, верхняя часть. Он даже чуть ли не ржавый металл. Он где штамповка, сварка. Видите? Чистенький прям металл. Не миллиметр ржавчины. Здесь, конечно, да, так себе. То есть, теоретически, если мы вот здесь с этой стороны прорежем, сделаем дверку. Блин, ну я не планировал так делать. Тогда мне баллон не нужен. Я тогда лучше по-другому сделаю. Вообще не из баллона. Но сейчас поковыряю его немножко отверткой. Посмотрю, имеет ли смысл вообще здесь. Вот если вот так вырезать. Вот так. И сделать здесь дверку. Но я так не хотел. Я так не хотел. Ну, можно попробовать, посмотреть, вырезать. Деваться все равно некуда. День-то потерян. Больше я ничего не сделаю, только вырежу и все. И думать буду. Так, посмотрим, что у нас тут. Да. Тут ржавчинка, да. Такая. Да. Крутой металл. Ножом пилить можно. А вы когда-нибудь пилили ножом металл? Крутяк. В общем, берем болгарочку и вырезаем. И смотрим, что у нас получилось. Какой металл остался. Защита.
Вырезать мы вырезали. Вот что у нас получилось. Это в мусорку пошла. А эта часть, ну, теоретически весь ржавый металл я вырезал. То есть вот здесь стенки уже все нормальные. Вот, то есть они не это. В принципе, он... Вот это место еще вот одно. Оно такое проржавленное. Сейчас его поковыряю. Но внутри как раз здесь нормально в этом месте. Вот. В общем, друзья, возникает вопрос. Раз уж этот бак так сильно проржавел, в принципе, проржавел не сильно, но вот этот металл, который остался, он, в принципе, нормальный, его как бы можно использовать. Но печка получится одноразовой, и в автомобиле, в общем-то, как-то боязно ее будет ставить. И сделать это дверцу качественно, чтобы ей в дальнейшем пользоваться, это трата времени и денег. Но все равно я эксперимент закончу. Мне самому интересно, получится ли вот с этой тарелочкой печка, можно ли сделать, будет ли это все функционировать. Так что я эксперимент продолжу. Я сделаю все-таки из этого печку. Сейчас на скорую руку, но без там каких-то тщательных рамок, без всего, просто дверца будет в одном флаконе, она будет закрываться, это будет работать. Посмотрим. Погоняем, ну просто ради интереса. Я думаю, вам это тоже будет интересно. Кому интересно, поставьте лайк. А я пошел работать. Так, отверстие получилось меньше, но я специально его делал меньше. Вот, оно не влазит. Я сейчас попытаюсь это дело обстучать по форме стекла. Потому что стекло, видите, под углом, чтобы оно вот держалось там. Попробуем. Конечно, лучше бы металл нагреть, было бы интереснее, но попробуем так. Потом так в сторону обстукаю вот этим полукругом, когда сварю. А так уже вот сюда вот дверца вот выглядит. Видно вам, да? Такая выпуклая будет. Вот. Единственное, здесь надо еще
пластинки какие-то наварить, чтобы она держалась. Можно было, конечно, такой же круг вырезать, сюда пришпандорить дверцу, чтобы она была герметичной. Вот такой вот промежуточный этап печки получается. Дверка открывается, дверка закрывается. Так, теперь наша задача сюда приделать фланец для трубы и заделать стекло. И, в общем-то, печка будет готова. Можно ее испытывать. Теперь наша задача закрепить стекло. Устанавливаем. Нет, конечно, можно было герметично, там проложить шнур, все остальное. Но так как это у нас опытный образец, герметично здесь не обязательно. Но в крайнем случае у меня есть печной герметик, я вот поверху так его могу зафигачить. И все. Но я думаю, этого не требуется. Пока наживили. Вот. Как-то вот так будет смотреться. Вот так вот получилось. Как бы еще важный момент. Вот это отверстие я, грубо говоря, сделал на 80, но чуть меньше 80, практически 80. Только для того, что новую печку, которую я буду действительно для себя делать, печку-камин автодом, дымоход на 115 у меня не уберется. И мне нужно... И печка на самом деле небольшая будет. То есть зачем там на 115? Я хочу именно вот проверить. У меня будет из нержавейки дымоход на 80, а 115 это будет внешние гильзы, которые будут проходить через мое окно. Там всего лишь 12 сантиметров у меня форточка как бы по высоте. Я больше туда трубу по диаметру не засуну. И поэтому мне главное еще проверить дымоход. Вот хватит ли вот этого размера 80, что дым выходил из печки такого объема. Потому что печки большего объема, ну минимум как бы у них идет 115 объем, диаметр. Вот у меня есть дымоход, он 115. Я его сюда поставлю. Сейчас сюда наварю пластину, сделаю закладную детальку, и труба будет надеваться. Труба будет 115. Вот для этих целей вот 80. Вот такое кольцо у меня получилось из трубы, чтобы оно так наделось. Ну, это колено не будет, а вверх труба пойдет. Ну, тут небольшая щелка, и бог с ним. Вот. Не страшно. Главное проверить, как это работать будет. Теперь надо хотя бы на 3 болтика наживить всю эту конструкцию. Вот такой у меня пробный экземпляр печки-камина получился. Но вы на красоту не смотрите, конечно. Это сделано было так на скорую руку, за вечер, чтобы только проверить. Нет, изначально я, конечно, хотел из нее сделать, но так как я увидел настолько ржавый металл, решил просто проверить, вообще имеет место быть.
камин-печка. И вообще вот со стеклом, как это все будет работать. И дымоход именно отверстие на 80. Потому что объем примерно будет такой же печки у меня, которую я буду делать уже полноценную. Надеюсь, аккуратную уже к себе в автодом. Так вот все вот в таком плане. Для того, чтобы воздух подходил, там специально я внизу щелочки оставил. Вот. Ну, главное понять, как она работает. Сильно не пинайте. Сейчас наколю дровишек и пойдем попробуем вечерочком этим, испытаем ее, как она хотя бы горит. И не треснет главное стекло. Вот вопрос какой. Так что условия задачи в самом начале я выполнил. Я сделал печку-камин из говна и палок. Так, красненькая загорелась. Секунды пошли. Ну что, печка установлена на свое незаконное место. И наступает эпический момент. Загрузка и проверка. Печка-камин. Открываем. Загружаем дрова. Какой-то большой полежка. Да хватит. Хватит? Ну, Да ладно, тебе что, дров жалко, что ты до утра тут будешь? Печка специально установлена в безопасном месте. Можно хоть до утра оставлять ее. С ней ничего не будет. Так, где тут мои специальные картонно-парафинные прокладки? Надрываем ее и поджигаем. Так, ветер с моря дул. И как вы можете заметить, мы не используем никакие газовые горелки. Все только натуральные продукты. Тепло? Тепло. Ну, вроде разгорается. Уведи фонарик в сторону. О, красотень уже почти. А вот так вообще супер. Ну что, закрываем. И ждем, когда оно запалится. Так, а подними он туда вверх. Дымок идет? Дымок идет. А вот по сторонам где-нибудь еще идет дымок? Ну вот вокруг печки, где вот щелки, где неплотности. Да вроде не видно. О, какая тяга, значит. А вверх идет. Вверх идет. И снег идет. Ну пока выключи, пусть разгорится. Ну я ж мылась, ты знаешь, ну как на улице сразу. Дай-ка туда. Трещит, слышишь? Так, трещит. Значит, работает, раз трещит. Вот это тяга. И дымок фигачит. Паровозный такой. Пахнет вкусно так. И пахнет вкусно. Тяга-то какая! Ну вот это вот просто обгорает краска. Нигде, кстати, дыма нету.
Это просто краска обгорает. И тягуша какая. Ну, конечно. Ну нет, оно пока не нагрелось. Ну, конечно, это ж мы на улице испытываем, а не в помещении и не в автодоме. Ну, вообще, в принципе, как бы вот так посмотреть, выключи фонарь. Так, ну, симпотно горит-то. И это вот свет такой на снегу от печки. То есть сама идея, в общем-то, имеет место быть. Ну, тепло-то по-любому должно быть. Ну, вот так сейчас. Тепло? Ну, чуть-чуть что-то чувствуется, он тоже. Ну, все-таки на улице, это не костер, там дров немножко. Ну что, ставим газель, поехали? Ставим газель, да. Нет, ну а что, сейчас только надо будет другую концепцию немножко разработать. Не из говна и палок, а все-таки из металла и стекла. Ну так вот здесь сидишь, так приятненько. В принципе, в лицо вот жар идет. Инфракрасное излучение. Она он гудит вовсю. Прям забывает, да? Да, значит, вот это вот отверстие на 80 вполне внутри хватает для дыма, чтобы он выходил. Вот так рука, вот, тепло прямо от нее. Ну, тут она еще обгореть должна. Горит. Ну чё? Я считаю, удалась у нас печечка-то, в принципе-то. Всего лишь за вечер сделанная. Так уж я торопился. Аккуратно не старался делать. Я знал, что это, в общем, только испытательное. Никуда вот этот баллон вот такой тонкий ставить не будешь. Вот это вот 1,5 миллиметра железяка. Вот это вот. А вот это вот миллиметр. То есть она достаточно быстро обгорит. Поэтому она для наших целей не подходит. И в принципе, если вот посмотрите, здесь-то не закрывал, там небольшие щелки есть между стеклом-то. И в общем дым сюда не выходит, это наоборот туда воздух поступает. Так что, может быть, даже стекла не обязательно так-то герметизировать сильно. Ай, уже горячая, все, да. Горячая. Уже рука не держит. Не, ну красиво, мне нравится. Вот так в доме сидишь, и там такой огонек горит. Душевно. Ну ладно, что, испытание мы закончили и продолжаем одновременно. Печка здесь смело может работать. Ничего здесь не загорится у нас. Какая-то, по-моему, меньше дымить стало, уже разгорелась как бы. Меньше дыма стало. Ну, тяга вообще такая турбовая. И вон, ну это краска обгорает от баллона. Вон там отваливается ошметками. Это краска уже пошла. Сейчас, может, еще полежка вкину, и она догорит и обгорится. Печка топит. Че вы там смотрите? Наступило утро. Посмотрим при свете на нашу печку-камин. Да, жар, видать, был сильный. Посмотрите, как пенек обгорел. А? Жесть. Так что аккуратно надо будет. Обязательно экраны какие-то защитные ставить, чтобы не попортить обшивку автодома.
А еще хуже, чтобы не сгореть. Так. Ну, не везде краска, конечно, обгорела. Там почему-то с той стороны больше, с обратной. Так, что у нас тут внутри? Так, дотлело все. Стеклышко чуть-чуть закоптилось. Вот так сделано. Там, конечно, он с щелями крупными. Но вечером дыма я не видел. Сейчас хочу попробовать еще раз затопить. И посмотреть уже на свету. Идет дым, не идет. Хотя, наверное, ночью было бы его лучше заметно. Особенно в свете фонарика. Вот такой дымоход пока. Ну, напоминаю, печка экспериментальная. Только для того, чтобы понять, работает эта штука или нет. Это картон, пропитанный парафином. Во-первых, не намокает. Водичку можно стряхнуть, протереть, надорвать картончик. Он внутри будет сухой. А парафин, сами знаете, очень хорошо. Пары парафина в свечах горят. Так. Поджигаем. Горит хорошо. Я с собой всегда беру вот такие парафиновые, картонно-парафиновые. Поправим. Все, ждем. Прошло пару минут, и уже слышно прямо тягу. Ну так, конечно, дымок-то на улицу выходит, потому что у камина, по идее, вот у открытых должна быть, не знаю, как это называется, то есть вот эта вот часть верхняя очень глубокая, чтобы весь дым туда засасывал. Но как закрываю, дыма сразу нет. Все засасывает. Вот этот дымок, это просто влажность на улице. И опять же еще не совсем обгорела краска. Но пускай обгорает. Так, еще момент. Если вот печку сделать, но она по-любому будет съемной, то есть она будет ставиться в нужное место и убираться. Но на случай, даже если вдруг что-то сильно перегреется, нужно будет быстро выкинуть из машины, просто дверку открываешь и иди отсюда, погуляй на улицу. Вот. А так, если его выставить на улицу, вот я снял трубу сейчас,
Вот смотрите, здесь же смело можно готовить. Вон какой огонь. Вот если еще насадочку такую вот сделать, круглую, для того, чтобы на огонь можно было ставить, разогревать. Ну как у меня вот печка работает, на которой мы уже весь Крым объездили. 5 лет ей пользуемся, то сделанный из газового баллона. Вот по такому же принципу, пожалуйста, и грейтесь, и разогревайте пищу. Как идея дополнительная. Дополнительный функционал печки-камин. Вот такая печь-камин у меня получилась. Это, конечно, испытательный, опытный экземпляр. В автомобиль я его ставить не буду. Но теперь я точно знаю, что ее можно сделать. Стекла держит, очень даже и приятно. Но, конечно, не обязательно использовать, это уже тарелочка от микроволновки, от разогрева пищи. Можно купить уже стекло и настоящее. Но если вам именно круглая форма нравится, то вполне способность у этого стекла держать огонь, именно открытый огонь, у него есть. Я сейчас еще погоняю ее, посмотрю, не расплавится ничего. Вот. А следующую печку, наверное, буду делать из прямоугольного профиля, может быть там 50 на 25, чтобы как раз снять лишнее вот это тепло по бокам, чтобы не было такого, что вот так что-то прогорит у меня. Чтобы конвекция участвовала участвовала в этом процессе, и теплый воздух вверх шел, и не было инфракрасного излучения именно по сторонам печки, а только вот через стекло вперед. И объем в автодоме печки тоже большой не нужен. Это вот максимально, наверное, то, что нужно, потому что, не знаю, по мощности, может, это киловатт 10 она дает, но если максимально топить. Ну, трудно, я не знаю, как, конечно, рассчитываются киловатты по дровяному топливу. Не знаю. Ну, может быть, кому-то, опять же, мой опыт пригодится, вам идея понравилась. Вы ее воплотите раньше, чем я. Ну, сейчас я еще покажу примерное место, где я хочу у себя в автодоме в газельке ставить. Ну и заранее прощаюсь. Кому понравилось, ставьте лайк, подписывайтесь. Всем пока. У себя в автодоме я планирую печку поставить вот на этом месте. Дверка заблокируется, пользоваться ей не будем. Можно будет зайти через переднюю дверь. Не так это и сложно. Мы не такие жирные. Вот. Изначально у меня было два плана. Либо, допустим, печка стоит вот здесь, и дымоход уходит вот сюда. Вот здесь узкая у меня форточка открывается, и поэтому и дымоход планируется делать на 80, чтобы 115 у меня гильза получилась. Я так понимаю, вполне этого достаточно. Сейчас эксперименты этого показали. Вот один вариант. То есть она ставится здесь и крепится к... Либо просто ставится, ну, скорее всего, какой-то крепеж вот за эту стойку будет, чтобы она не шаталась, случайно не уронить. То есть дымоход пойдет вот так вот вверх, направо и туда. То есть таким Г-образным зигзагом. Это вот один вариант. Было бы, конечно, если бы у меня форточка открывался вот здесь вот в этой части, он бы вообще напрямую туда выходил. Но, к сожалению, это не так, открывается только правая часть. Вот это вот. Еще один вариант был. Вот это вот кресло разворачивается, оно поворотное, сдвигается максимально вперед. И как бы через теплоизолятор вот над креслом бы была печка. Естественно, это стекло спокойно водитель пассажирское опускается, и в него выводится труба. Тогда получается, что у нас этот проход остается открытым, можно смело заходить, и это на самом деле удобно.
Но так как это все-таки печка, вот сейчас вы видели, что она очень сильно жарит, дерево обгорело, скорее всего, этот финт не пройдет. Вот здесь максимально удобное место для этого. Ну и, соответственно, будет защитный экран вокруг печки, чтобы тепло только вот сюда к нам, к столу шло. Ну и топить, конечно, без фанатизма, там несколько полешек, чтобы это огонек был только для души, для эстетики.